Здравствуйте! В этом ролике вы узнаете, как пользоваться меню аппарата Prisma от компании Weimann Löwenstein, какие функции вы можете настраивать самостоятельно и как посмотреть результаты вашего лечения. Аппарат снабжен цветным сенсорным экраном. На экране вы видите 4 кнопки. Эта кнопка отвечает за выключение экрана. Повторное ее нажатие включает экран. Кнопка информации, настройки и кнопка изменения степени увлажнения. Данная кнопка появляется в том случае, если к аппарату подключен увлажнитель. Нажав на кнопку информации, откроется экран с результатами CPAP-терапии за последнюю ночь. Здесь отображена продолжительность сна CPAP-аппаратом, качество посадки маски, то есть количество утечек воздуха из-под маски, и качество терапии, то есть количество остановок дыхания в час на фоне CPAP-терапии. Качество обозначается зелеными галочками. Если их 3, то все хорошо. Посмотреть более подробную информацию по каждому из параметров вы можете, нажав на изображение соответствующей кнопки. Посадка маски. Нажатие на нее откроет данные об объеме утечек воздуха из-под маски. Допустимое значение менее 20. Если значение близко к 20 или более, то, вероятно, у вас двигается маска во время сна, и надо подтянуть ремни на маске, усилив ее прилегание к лицу. Если это не дало результатов, то в этом случае вам необходимо обратиться к врачу. Вернуться к предыдущему экрану вы можете, нажав на изображение кнопки со стрелкой влево. Вторая кнопка приведет вас к отображению данных о качестве терапии. ИАК – это индекс апноэ-гипопноэ, то есть количество остановок дыхания в час. Считается, что допустимо до 5 остановок дыхания в час. Время использования. Если сон с аппаратом длится более 4 часов, это будет отображено как хорошая длительность терапии. Принято считать допустимым использование аппарата как минимум на протяжении 4 часов сна. Однако в идеале необходимо стараться все время сна проводить с дыхательной поддержкой с помощью CPAP-аппарата. В меню информации есть еще одна кнопка с изображением карты памяти. Эта кнопка вам понадобится для сброса данных на карту, когда вам будет необходимо посетить вашего врача. О том, как это делается, мы расскажем в отдельном ролике. Нажатие кнопки «Домой» вернет нас на главный экран. Перейдем к настройкам. В этом меню есть 4 раздела: комфорт, принадлежности, время и аппарат. Давайте разберем их по порядку. Комфорт. Нажимаем на изображение кнопки и попадаем в меню настроек тех функций, которые влияют на качество сна с CPAP-аппаратом. Автостарт. Когда вы надеваете маску и делаете в нее выдох, аппарат начинает работать. Когда снимаете маску, аппарат выключается. За эту возможность и отвечает функция автостарта. Если вы хотите, чтобы аппарат включался и выключался только нажатием кнопки на аппарате, то можете отключить эту функцию. Тест маски. Надевая маску впервые, вы можете проверить, будут ли утечки из-под маски ночью во время сна. Для этого есть функция теста маски. SoftPAP – это функция облегчения на выдохе. Когда вы выдыхаете, аппарат несколько снижает давление для облегчения выдоха. Степень облегчения указана на изображении кнопки. Нажав на него, вы можете уменьшить или увеличить степень облегчения. Прежде чем менять эту настройку, рекомендуется посоветоваться с врачом. Давление Soft Start и его длительность. Soft Start – это плавный старт. Это показатель, с какого давления начинает работать аппарат и как долго он будет выходить на рабочее давление. Если вы ложитесь спать и постепенно работа аппарата становится вам менее комфортно, обратитесь к врачу за рекомендациями по изменению параметров. Кнопка «Время» приведет вас в меню настройки времени, часового пояса и будильника. Нажатие на изображение кнопки с надписью «Аппарат» приведет вас в меню, где можно изменить яркость дисплея, громкости нажатия кнопок и громкости будильника. Изменение степени увлажнения. Когда к аппарату присоединен увлажнитель, на экране отображается еще один активный значок – капля воды. Нажав на нее, вы можете менять степень увлажнения. Если утром вы просыпаетесь с сухостью во рту, то рекомендуется увеличить степень увлажнения. Для того, чтобы выявить возможные утечки воздуха во время сна, вы можете воспользоваться тестом маски. Для этого, во время работы аппарата, нажмите на изображение кнопки информации. В открывшемся меню нажмите на изображение маски. В течение следующих 30 секунд аппарат будет подавать давление, указанное в настройках для теста маски, для проверки возможности утечки. Дышите в это время спокойно. Для досрочного прекращения теста повторно нажмите на изображение кнопки с маской. Тест прекратится, и аппарат выйдет в обычный режим подачи воздуха.
Если у вас остались вопросы, вы можете задать их специалистам компании Spiro Medical, эксклюзивному импортеру оборудования компании Weimann Löwenstein в России. Телефон бесплатной линии вы видите на экране.